Прошу, убери кувшины, чтобы я мог выйти. И не разбей их. Запах просто ужас.
Слава богам, ты меня спас. Ты ловок, как кошка. Ничего не пролил, слава богам. И теперь я свободен. Полно стражников. Thank you.
правда! Любовь и правда были попраны этими... сами власти! Справедливость победит! И все все узнают! Благодарю от всего сердца! Какие же вы? А, дружище, благодарю тебя! Ты думаешь, тебя схватили несправедливо? Если любить не преступление, то да. Ибо больше я ни в чем не виновен. Я Кинни-Вульф из Бардов. Ясно. Так с чьей женой ты спал? Капитана Стражи. И трактирщицы Лук. И Музы, и Санны. Но кто я такой, чтобы лишать дам своего общества? Подлец и плохой друг. Может и так, но этот подлец готов сыграть чудесные песни ради свободы. Понимаешь? Я, Кинни-Вульф, избавлен от оков, но вечны узы моей благодарности. Воспользуйся свободой с умом. Помирись с друзьями и будь осторожнее. Thank you.
Thank you.
Оставь! Эй, лук! Ну же, помоги мне! Эй, подойди-ка сюда! Идем, мы тут задержались.
говори. Что ты такое? Я умер тяжкой смертью. Волки растерзали, да. И меня не похоронили. Я застрял в чистилище. Прошу, путник, дай мне кое-что, чтобы я смог освободиться. Это о чем? О небольшом подношении, чтобы помочь мне скорее попасть на небеса. Духи не часто возвращаются в мир живых. Чем ты докажешь, что говоришь правду? Я говорящий мертвец. Тебе этого мало? Так что скажешь, путник? Ты меня слушаешь? Я ведь мертв. Поторопись же, путник. Ты ведь знаешь, как мало терпения у мертвецов. Я не смогу упокоиться. Путник, куда же ты идешь? Вернись! С мертвеца. Ты куда живее, чем могло показаться. Я хотел тебя обмануть. И что? Жизнь жестока, а мертвым неплохо платят. Теперь ты и правда мертв. Давай, говори.